что-то похоже, да, что-то диск ебет мозги, мне кажется. Но это стопудово не выжимной, потому что это не шелест. Это такое чувствуешь, как, блядь, знаешь, дисбаланс и вибрация, стук. Может быть. Это точно не выжимной. Короче, друзья, Ford Transit 97-го года. Будем сейчас скидывать в корзину. Что вообще за проблема? Знакомый поменял корзину сцепления, вернее, диск сцепления. Корзину он не трогал, то есть диск сцепления и выжимной поменял. Поменял потому, что при трогании машина начинала дергаться, то есть уже подходило сцепление к концу. Поменял все, собрал, вроде все хорошо, но вот почему-то какой-то стук появился. Вот грешили на выжимной, но там не то что шелест, там такое чувство, что какой-то дисбаланс, как будто что-то не до конца закручено, вот как будто корзина. И такие стуки. Вот, когда выжимаешь сцепление, стуки уходят. Вот, на отжатом сцеплении вот такая ерунда. Сейчас разберем, посмотрим, что там увидим. Так вроде смотришь, непонятно. Ну, вроде бы там какие-то люди говорят, что, скорее всего, это из-за некачественного диска сцепления. Взяли сейчас новый комплект полностью с диском, с корзиной, с выжимным. Сейчас, если ничего не найдем криминального на старых запчастях, то просто поменяем весь комплект и будем уже смотреть, изменится что-нибудь или нет. Короче, что нам вообще сейчас делать надо? Что мы будем сейчас? Все полностью. Ну как? Ну ты что-то уже скидывал, что оно будет? О, пидор пришел. Какой? О, шашлык! Подрамник, 2 болта, тут 2 болта. То есть этот подрамник надо снимать? Кардан подвесной. Подушку здесь откручивать. И все, и сама коробка. И просто ее потом достаем, да? Да. Ну и стартер еще залез снять. А стартер у тебя? А, вон. Отсюда 2 болта, один сверху. Я понял. Еще, блядь, не забывайте. Сейчас свет включу, блядь. Не забывайте помещать в кардан. Метку ставьте, чтобы потом поставить на то же время. На то же место, чтобы вибраций не было. Не знаю, правильно так, неправильно, но всегда делают и советуют. Кто у нас там самые грамотные, обязательно напишите и скажите, фигню сказал или все-таки правильно. Все, продолжаем. Что мы, в принципе, отжали кардан полностью. Осталось только достать болты. Подвесной открутили. Юрка скинул стартер. Просто его оттянул, он там и лежит. Сейчас откручивает подушку. Потом начнем саму коробку. И там сверху еще надо будет возле рычага троху разобрать. Но это я потом покажу. Держи. Так, короче, что мы тут? Что, рычаг надо Открутить? В салоне, короче, надо рычаг разобрать тоже, чтобы скинуть карабас. Сразу не сказали. болты, блядь, на 15, на 16. Такой уже, блядь, ебалдосно. Рычаг ложим. Так, скинули рычаг. Теперь резинка. Блядь, это не взял, да, удлинитель? А, удлинитель нет. Не достану. Сейчас возьму.
Так, и теперь откручиваем звездочкой вот эти вот 3, получается, болта. А зачем, получается, нам это откручивать? Не даст выйти. А, то есть ты его достаешь полностью, да? Да. Вот, скрутили мы последний болтик. И вот такая вот шляпа. И вот такая вот лабуда. Кулисы, как она там называется, черт его знает. Все, надо тряпку только заткнуть. Сейчас ставим туда тряпочку, чтобы не летела всякая грязь туда. И все, сверху все манипуляции закончены. Идем, короче, опять вниз. Ну, на первый взгляд, короче, криминального мы ничего не нашли, да? В коробке тоже. А вот солдатик. Солдатик это. Он ставится вон туда вон. Все, клепку-то подвесь. Или похуй. Ну, я думаю, ничего страшного с этой. Ну, Подбить. Так, а где ты говорил, какой подшипник? сейчас. Все, его. То есть вот так он ставится. А, он защелкивается. Вот так. То есть этой пластиной, да? Ну, я не думал, что она хуярила. Ну нет, она если б хуярила, я ж ее потом рукой держал. Когда ты заводил, я ее рукой держал, не прекращалась эта хуета. Ладно, давай тогда. Что мы сейчас? Скидываем корзину, да? И все. Ставим новую. Я ж не утверждаю, что это 100%. Просто... Короче, ребята, криминального мы ничего не нашли. Но я не знаю, должно быть так, не должно, как бы шатаешь вал с коробки, да, вот, который выходит. То есть он очень сильно люфтит. Не знаю, как вам показать. Вот. То есть он вот так вот люфтит. Должно быть такое? Кто знает, напишите в комментариях. Либо нет. Может быть из-за этого. Ну потому что, как бы... Вот, смотри, диск, видишь, какой кривой, белый. Особенно вот тут. Ага. Видишь, какой кривой? На клепках, вон где клепки стоят, вот эти. Ну. Особенно вот в этом месте, вот. Вообще пиздец кривой. Видишь, как провален? Ну. То есть, видите, вот этот серебристый балансир, который вот здесь находится, он получается по кругу кривоватый. Вот здесь он, например, плотно к клепке он дотрагивается в этом месте. А в этом месте вот, ну, есть подъем. Здесь опять же он более, даже здесь не плотно, здесь не плотно. Вот там уже поплотней. Может из-за него вибрация какая быть. Зеркалка начала появляться. Но в любом случае мы сейчас меняем полностью весь комплект, то есть корзину, диск и выжимной. Получается, и если уйдет этот треск, то
И есть вероятность, что это вот из-за этого кривого... Хотя диск новый диск. Вот из-за этого кривого, блядь, это я не знаю, что это такое. И почему он такой кривой, и должен ли он быть таким. Но, соответственно, если не уйдет, то, не знаю, мне кажется, что вот этого вот быть не должно. Вот этого вот. Пишите в комментариях. Если не уйдет, то останется один вариант только вот. Позвонили мы дядьке, который в этом понимает. Короче, люфт это должен быть. Опа. Вот так вот он защелкивается. Короче говоря, Это готово. это готово. Все, коробку, в принципе, мы оставляем с коробками. Все манипуляции мы провели. Ну и так, ребятки, все, короче, мы собрали. Юрка сейчас там натягивает трос. Сцепление поставили. Короче, все собрали, как было. Вроде бы. И будем сейчас пробовать тогда запускать. Будем пробовать запускать. Даст нам что-то, не даст. Вон корзина новая. Диск новый. Ну давай. Ну все, вроде нету. А выжми сцепление. Да, ушел стук. Ушел стук. Ушел стук. Диск? Диск получается. Больше вариантов нет. Сейчас вот если бы он отпустил, выжимаем в работе? Да, он по-любому будет в работе. Сейчас, подожди, я посмотрю. Да, он в работе. Он же по-любому у тебя будет в работе. Если он будет не в работе, у тебя будет, получается, холостой ход на педали сцепления. Первый съезжать, просто регулирует. Но ты же его подводишь до конца. Поехали ебало бить. Уже поздно, столько лет. Да хуйня, днем раньше пизды получит, днем позже. Это диск, значит. Ну, походу, да, из-за диска. Из-за этой кривой пластины, походу, была вибрация. Это не шелест. Ну да, это не шелест. Я же тебе сразу сказал, что это не шелест. Так выжимной точно не шелестит. Ладно, я поеду кушать, вы приедете? Короче, хлопцы поменяли полностью весь комплект. Хорошо. И все ушло. Что из-за чего мы так и не нашли. Как бы. Это не тот люфт на валу коробки 100%. Тем более знающий человек нам сказал, что он вроде как должен быть. То есть остается один вариант. Это вот из-за этой пластины на диске дисбаланс. И его, видно, пидорасило. Вот так вот. Наверное. Скорее всего. Скорее всего. Но просто других вариантов нет. Если кто-то знает, в чем причина, кто сталкивался, если у кого-то такое было, пишите. Но мы, короче, грешим на этот ебучий диск сцепления. Потому что по корзине, ну здесь по корзине тоже все в порядке. Ну и как бы этого не было. И не было. То есть сцепление менялось на машине только из-за того, что при трогании были рывки. Вот. Поменяли диск с выжимным. И началась такая катавасия. Вот этот новый выжимной, который до этого стоял. Но с ним тоже все хорошо. Он плавненько вращается. Как бы за него такого пиздоляска навряд ли могло быть. Скорее всего диск. То есть, ну, вариантов нет. Больше у нас. То есть здесь эта пластина, она, во-первых, он такая толстенная, да, на этом, на старом твоем? Толстенная, ну и она ровная, видно. А здесь она, во-первых, тонкая, из говняного металла. И вся вон она кривая, как, блядь, собачьи уши. Хуй его знает.
Короче, скорее всего, это из-за нее. Из-за этого ебаного диска. Ну все, Юрка, ты довольный? Конечно. 3 раза, блядь, коробку снимать. Ну и все, на этом, наверное, мы заканчиваем нашу телепередачу. Да. Сделай своими руками. Все, пишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Кто здесь дурачок, мы или диск? Или тот, кто нам продал такой диск? Ну и все. Всем пока.